Bună seara, stimați telespectatori! Seara vom vorbi despre politică, vom vorbi despre partidele politice. Invitatul meu de astăzi este Serghei Toma, care este președintele partidului care se numește Partidul Oamenilor Muncii. Și noi vom discuta astăzi, desigur, despre acest partid. Vom discuta despre echipa acestui partid, despre viziunile acestui partid asupra actualității politice, dar și despre programele de perspectivă. Este important ca noi, cu dumneavoastră, ca telespectatori, ca alegători, să cunoaștem, de fapt, aceste partide politice, fiindcă, până la urmă, ele participă în campaniile electorale. Ele vin atunci în campaniile electorale și, într-un timp foarte scurt, de câteva săptămâni, încearcă să ne convingă că ei sunt cei mai buni, și unora le reușește să o facă, altora nu le reușește. Aici mai depinde de dacă au bani, dacă au bani pentru publicitate, dacă au posibilitate să aibă acces, dacă există o televiziune loială să-i asculte și așa mai departe. Și în cazul de față, de multe ori se întâmplă că oameni destul de pregătiți, cu echipe în partide, da? Oameni care au partide politice, care au cadre bune pentru minister, pentru parlament, pentru comisiile parlamentare, oameni care ar putea să guverneze țara, rămân în afara tabloului. Și din contră, nimeresc în prim plan uneori echipe nepregătite, fără oameni, fără biografie, fără stagiu, fără experiență de activitate. Unii dintre ei, de fiind pe asta deputați sau miniștri, noi așteptăm de la dânsi rezultate, dar rezultatele nu au de unde să fie, din cauza că probabil că ne-am greșit când am ales. Deci această emisiune a noastră are, deci, și funcția de a ridica cultura politică în societate, de a cunoaște noi lideri politici care sunt astăzi, cunoaște conducerea și echipele partidelor politice. Și de atâta, domnule Toma, eu vă salut, vă spun bună seara. Bună seara și eu vă zic și mulțumesc pentru invitație, că cam rar cine ne privește așa partidele noi care vin sau vor să vină să facă ceva. Asta este Moldova oligarhică, care nu poți nici să fie conduse bine până nu sunt interesele financiare a cuiva. Eu înțeleg că noi o să discutăm în limba rusă, deși dumneavoastră vorbiți bine în limba de stat, dar o să vorbim în limba rusă, că e mai convenabil pentru dumneavoastră. Я задаю, в принципе, в этой первой передаче с вашей партией, я говорю первой, потому что некоторые партии уже были по второму разу, вот, мы вас нашли, вот, и здесь есть такие вопросы, значит, довольно простые. В чем, в принципе, доктрина вашей партии? О чем? Что эта партия продвигает, где она находится на политическом поле, на левом фланге, на правом, в центре и так далее, и так далее. То есть, если можно очень коротко ответить на этот вопрос. Коротко, наверное, можно. И можно и не коротко, если рассказывать про доктрину партии. То есть, она, можно сказать так, социал-демократическое направление. То есть, мы все-таки левый центр, да, чуть не перешел на... Нам трикутла лимба диста. И если взять вообще в серьезность то, что мы хотим сделать, у нас партия трудящихся. То есть вот в этом слове все говорится. То есть мы за трудящихся. Потому что у нас почему-то трудящихся голосуют за капиталистов. А у капиталиста есть одно правило. Меньше плати, больше зарабатывай. То есть жестокость капитализма, она всегда была, есть и будет, и никуда не уйдет. И как еще сказал один из великих, да, то есть я его процитирую, что богатую власть никогда не будет думать об обогащении бедных. Он будет думать только об обогащении себя. То есть в этом и заключается, скажем так, уехав в Англию, я познакомился с такой доктриной лейборизма. Это что такое лейбор? Это трудящаяся партия, трудящаяся, которая сегодня с треском победила на локальных выборах в Великобритании. То есть они захватили Витмейстер. Поэтому меня вдохновило то, что они делают и как они меняют Англию. То есть там больше прав у трудящихся, чем у того, кто предоставляет работу. То есть уволить практически невозможно. Минимальная зарплата, которая есть, там, она там 8,90, то есть почти 10 евро.
И все эти вещи, которые там следится за тем, чтобы эти деньги хватали. И в чем суть государства, почему от нас уезжают молодые специалисты, они не видят социальной защиты в будущем. То есть все равно, что ты проработал всю жизнь на зарплату, твою пенсию за 20 лет размыла инфляция, то есть печатный станок, в том числе и молдавский, и получается защиты социальной у тебя нет. Что происходит? То есть те накопления пенсионные, ты умираешь нищим, который даже не может купить себе лекарства. То есть хорошо, когда дети есть и содержат стариков. А если их нету? А если они тоже в таком же бедственном состоянии? А вместе с тем, что у нас происходит, то есть постоянный рост инфляции, который идет, он даже, скажем так, в мирные времена у нас там доходит 9-10%, а пенсия так не растет. То есть если мы переведем на литры молока, грубо говоря, там 10-15 лет назад, и сегодня литров молока получаешь меньше. У тебя стоимость энергоресурсов, у тебя все растет, и социальной защиты нету. То есть и от этого страдают вся социальная инфраструктура, которая не дает той защиты людям, чтобы они отсюда не уезжали. Пока мы не вырастим социальную защиту на том уровне пенсии, зарплаты и медицины и образования, у нас ничего не получится. Да, но деньги надо зарабатывать. Надо. Вы как власть, возьмете власть, например, да, будет большинство в парламенте, будут ваши министры, и вдруг окажется, что народ попросит, дайте побольше денег. Вы же, господин Тома, нам обещали. Обещать и делать разные вещи, как показало последние выборы. То есть из того, что обещано было в Ремарьбуне, то есть люди не получили ничего из Ремарьбуне, а наоборот получили в Ремарьреле. Стали они заложниками ситуации или, скажем так, скомпрометировали ее? Скорее всего, и первое, и второе. Сказать, что конфликт, который сейчас на Украине не влияет, ну, не сказать ничего, влияет на нас, в первую очередь, транспортные узлы и логистику, что ударило по нашим производителям сельского хозяйства. Во вторую очередь, неправильное управление и согласованность с тем самым контрактом, контракт для СЧР к Union European, которое было подписано в 2014 году Филатом. И, к сожалению, когда я с трибуны первых лиц страны слышу «Sentiment stat sovereign», мы флоресу. Потому что кто прочитал контракт для СЧР, там он небольшой, 735 страниц всего лишь. Да. Кто его прочитал, понимает, что у нас суверенитета нет. У нас нет суверенитета, мы его потеряли, мы должны исполнять. Там четко прописано, кто нас может финансировать, и больше никто. Здесь есть два банка, всемирный и европейский. Все, больше нас никто не может финансировать. У нас прописаны четкие условия всего. То есть мы не суверенное государство с 2014 года. Ваша партия думает эту ситуацию поменять? Ну, начнем с того, что, знаете, как если вот приходит, предположим, вот там Дадон получил власть, да, год у него практически была безмерная власть, он, в принципе, мог что-то изменить с этим контрактом. А почему Дадона была безмерная власть? Вы думаете, что у него было парламентское большинство? У него было большинство все-таки, и все-таки Шор для него недалекий человек. Они вместе и дружили, и на свадьбы друг к другу ходили, и так далее. То есть тут разговор о другом совсем идет. Когда ты что-то хочешь делать, ведь сегодняшние законы, которые принимаются в парламенте, они же не сегодня нас ударят, они нас ударят через 2-3 года. То есть это вот то дерево, которое мы садим и получаем урожай через 5 лет. То есть мы так его и получим. То есть сегодняшнее законодательство, которое бьет, то есть сегодня формируется, оно сразу не дерется. Оно сразу, я возвращаюсь как-то... к вопросу, который я задал. Ситуация с аккордом для СЧР, да, и с нашим суверенитетом. Мы теряем суверенитет, это очевидно для многих. Вы не первые, кто об этом заявляет. Но вот на вопрос, а что делать в этом смысле, не каждый умеет отвечать. Я вам скажу, торговаться. В первую очередь там в контракте прописан весь рост, скажем так, наших энергоресурсов. Как у нас будут акцизы расти и развиваться, эволюция цены акцизов на сигареты, с точки зрения образования, там все прописано. Но когда ты берешь и считаешь, предположим, что к 2025 году у нас должна пачка сигарет стоить 5 евро, а зарплата останется, скажем так, минимальная сегодня 3500, да, это для госслужащих,
То есть как ты думаешь совмещать 5 евро пачка сигарет, грубо говоря, ты же не можешь извлечь это? Но ведь этот идиотизм подписали вроде грамотные люди в нашем правительстве. Нет, они не грамотные. Это люди, которым просто поставили, они не читали. Я уверен, что Филат не изучал этот контракт. Я больше, чем уверен. То есть его привели к власти тогда, ему дали рулить страной. И он, я более чем уверен, что многие да, до сих этот, пор читают. Этот документ читают огромное все-таки количество чиновников. И министры, там, и секретари, и начальники управления и так далее. Не нашлось, видите как, не нашлось и экспертизы. Не нашлось... Экспертизу делали в СИСИ. И после того, как тот человек, который писал экспертизу, не хотел положительную экспертизу, знаете, ему пришлось уйти. Ему пришлось уйти, его ушли для того, чтобы не было негативной экспертизы. Ну поэтому... хорошо, как ваша партия поменяет эту ситуацию? Ну, во-первых, нам нужно быть готовым взять эту власть, принять власть, потому что это не так уж просто, это не так, как получилось у ПАС, когда, вот, скажем так, когда Акум пришел к власти, я сидел за столом, и двоим из трех позвонили и говорят, будешь министром? Вот так принималось решение, а мы смотрели в онлайн, как уходил Плохотнюк или уходили Плохотнюка, и как они формировали министерство. То есть они были растеряны и не готовы, чтобы взять власть. В прошлом году? Но не в 19-м. А, вы имеете в виду 19-м? Да, да. То есть тогда вот так вот формировалось, то есть не было команды. И сегодня, если мы возьмем, у нас очень слабая команда. Да, но это правительство было сформировано, надо вспомнить, и не благодаря ПАСу, а в первую очередь благодаря президенту Дадону. Он пошел на этот шаг, он согласился, он отдал полностью правительство, значит, тогда Майю Сянду. Многие задавали себе вопрос, что это такое, что за сценарий. Но это случилось. Реально мы имеем сейчас власти ПАСа после прошлогодних выборов. Вот год как раз сейчас исполняется. Значит, и вы, как политическая партия, имеете свой взгляд на это. Как вы, каких результатов положительных и отрицательных можно говорить? К сожалению, я вам скажу так. Я не трогал ПАС и не критиковал. Да, мы все-таки на страницах своих в Фейсбуках одни, в жизни мы другие. То есть это даже когда смотришь выступление там Блинкина, как он выступает, и то, что пишется на его странице, это разные люди. То же самое, как Столтенберг смотришь, он вроде выступает вменяемый, а пишет на странице невменяемые вещи. Ну, такие вот мы двойные там в жизни, в интернете, в этом. Я не трогал ПАС полгода. Вообще. Я оставил, чтобы смотреть. Я писал там, скажем так, в декабре, я писал про цену, которая будет на газ в январе. Я знаю ситуацию в переговорах, какая у нас могла быть цена, и какую добились наша молдавская сторона. Он, скажем так, что дает нам третий энергетический пакет? Либерализацию газового рынка? И где она? Где вошедшие еще там 3-5 компаний, которые начали заниматься продажей свободно, там, на свободном рынке газа или электроэнергии? Их нет. То есть это фикция, которая невозможна, потому что конкурировать в поставках с газом, с «Газпромом» никто не может. Угу. То есть это либо надо уничтожить газ «Дешифт», да, который там пытается в Румынии сейчас всячески прессингом. Это значит уничтожить свою страну экологически, уничтожить свои водные ресурсы. То есть по-другому не будет. Где ты возьмешь энергоресурсы? Нигде. Потом дальше. Как можно было привязать себя с точки зрения, вот мы, у нас поставщик в России, «Газпром», а ты привязываешь стоимость контракта, причем молдавская сторона делает эту привязку, с таким предложением к Миллеру приходит, с Пыма пришел, и говорит, мы хотим вот по такой-то формуле покупать там 30 на 70, 30 на нефть, 70 на газ, на спотовый газ. На спотовый газ, да, что такое спотовый газ, чтобы все понимали, это там, где докупаются резервные, там, в случае тебе не хватило там 10%, ты его быстро докупаешь. То есть мы привязываем себя к голландской бирже, а контракт имеем напрямую с «Газпромом». То есть вот здесь вот разрыв шаблона совершенно. Как ты можешь себя привязать к той бирже, которой ты не можешь получить? Это говорит о некомпетентности или о сдаче национальных интересов? Или это... о по мне, так это сдача национальных интересов и остановка экономики Молдовы полностью. То есть это было... А в чем интерес здесь властей? Спыну, скорее всего, не знал, к чему это приведет.
То есть все-таки некомпетентность? Да, некомпетентность, это указка. Это указка. Это вот как в Румынии настояли. Я где-то в интернете нашел письмо с угрозами, когда был Плохотнюк председателем партии, то есть ему с угрозами, чтобы он включил третий энергопакет. Он не включал его 3 года. Он боролся за то, чтобы у нас не было третьего энергопакета. Почему? Потому что это ведет за собой удорожание костов. Это значит, Газпрому нужно разбиться на 3 части. И это многие вот эти вот неэффективные вещи, которые сегодня, да, то есть децентрализация так называемая. Вроде с одной стороны децентрализация хорошо, а с другой стороны плохо. Нету исполнения. Или есть самодур на месте. То есть тут разные вещи их какие можно. Какие еще провалы у власти? Поднятие акциза на топливо. То есть с приходом Майи Санду акцизы выросли на 30%. Не для никого не секрет, что на акциз платится еще НДС. Да? Да. То есть у нас. То есть на 30% у нас вырос акциз, плюс НДС – это 36% роста. Когда у меня есть на странице Life, где я 14 апреля сказал, что до конца года мы получим рост 40% инфляции из-за этого закона. Почему? Потому что у нас есть причинно-следственная связь. Мы хочешь, не хочешь, мы живем в энергетическом мире, где энергетическая составляющая имеет во всем. В росте пшеницы, в перевозке, в приготовлении, в продаже, в холодильнике, в хранении, везде есть энергетическая составляющая. И она большая. Поэтому, если ты поднимаешь акциз на 36%, будь готов к 40% инфляции. Потом дальше. У нас никто из правительства не изучает, откуда у нас эта инфляция. Да? То есть можно винить, скажем так, у нас импортная инфляция. Да? Почему? Потому что у нас 60% продуктов питания мы потребляем извне. Но стоп, если у нас рост составил 32%, а я говорю, что это ложь, что у нас инфляция больше 42%, да, это заниженные данные инфляции для того, чтобы как бы успокоить людей. Тут что происходит в этот момент? То есть ты должен проверить завозимые группы, у которых пошел рост, и посмотреть, что на них происходит. То есть если в Германии я везу продукты из Германии, там инфляция 8%, а у нас 32%, то что-то не в порядке. У нас этим никто не занимается. У нас исполняет команду сидеть-лежать извне. Я не видел ни одного закона, который приняли бы за год партия ПАС в сторону людей. Все против. Запреты. Ну, когда мы говорим о демократическом государстве, о демократических ценностях, и ты ставишь, скажем так, пункт «Мы за свободу выражения». Хорошо. Цветной флаг мы видим, с охраной, с солдатами, совсем как надо, все. Могут делать, что хотят. Но почему вы георгиевскую ленточку запретили? Георгиевскую, да. Это же свинство просто. Почему? Потому что сидит советник Мартин Зик, а георгиевская ленточка, если развернуть и с медали взять за победу, за взятие Берлина, то это та и есть георгиевская ленточка, откуда она, в принципе, появилась. Угу. Как называется на знаке, который обвертывается? Ну, сама колодка сама на медали. Да. То есть, если ты ее берешь, то есть эта колодка этого цвета, она была, по-моему, 29 мая 1945 года была создана, да, то есть это за взятие, за победу над Германией. Для них это обидно, конечно, но зачем вы, запрещая георгиевскую ленточку, еще и ратифицируешь в день рождения Гитлера, вот это не совпадение совершенно. Да. Это не совпадение. Это уже этот самый. Но уже вы говорите, что вам далась эта ленточка. А что вам она далась, что вы ее запрещаете? У меня вопрос такой. То есть что вам она далась? То есть ты говоришь про демократию. Ты запретил мне выражаться, да? Ну, запретили, ладно, все. Можем Красный банк победный, кто хочет, да? Мы, скажем так, у нас есть группа людей, которые организовывают автопробег. Да? То есть это Валера Кирка, идеолог, скажем так, Артем Гурев, я, есть еще пару ребят, которые тоже участвуют в этом. То есть мы организовываем автопробег. Меня пригласили, я уже 2-й год в этом участвую, потому что я вернулся в Молдавию, меня здесь не было. И хорошо, запретили это. Потом дальше, иду дальше. Пропаганда. И когда я читаю в прессе, я не хочу сейчас называть другие телевизионные каналы, пресса, которая пишет, пропаганда русяска, ребят,
Завтра вы можете быть на месте пропаганды Русяска. И когда ты своим коллегам издеваешься и запрещаешь, не даешь кому-то сказать слово, почему у нас пропаганда Запада является константой? Они берут, под какой они взяли, закон, который не ратифицировали Европейскую конвенцию телерадиовещания. Хорошо, если мы берем Европейскую конвенцию телерадиовещания, согласен, тогда давайте берем конвенцию по содержанию людей, по зарплатам и пенсиям. Ратифицируйте ее, а потом ратифицируйте мне телевидение. Mm-hmm. То есть вот эти вот глупости скармливают людям. У нас 30 лет формировали идеологию, она недалека от нацизма. Я считаю, национальные формы, когда слишком сильно идут, это уже близость к нацизму, потому что ты, поднимая свою нацию, выше делая ее, ты унижаешь другую, и это делать нельзя. Да, наверное, здесь даже не о нации речь идет. Здесь идет просто внедрение другой идеологии. Притом это делается жестко и так далее. Хорошо, мы давайте мы с вами... идеологии в других странах, к чему они привели. То есть ни к чему хорошему идеологии подобного рода не приводят. Когда идут запреты партии, когда идут запреты телевидения, когда идут запреты... Это уже, извините, это уже Джордж Оруэлл, 1984. Кто-то читал, кто-то не читал. Но это все уже оттуда. Весь сценарий утопизма, который приходит в нашу жизнь вместе с Министерством правды оттуда, которое организовывается сегодня где? В США. И самое интересное, что проводится это под эгидой вроде демократизации, европеизации. Это никакой демократии. Демократия – это когда я могу говорить, да, то есть вообще в демократической, скажем так, доктрине существует два слова. Да, которые идут параллельно. Это свобода слова и толерантность. Но я приведу один пример. Свобода слова Свобода слова. Вот скажем, ну, права человека это является уже второстепенным на сегодня, скажем так, потому что у нас нет его, у нас это забирают. Основные два – это все-таки свобода слова и толерантность. Когда, если помните, журналисты французские нарисовали карикатуру пророка Мухаммеда. То есть это же свобода слова. А где толерантность? И вот это вот включается манипулятивно эти два слова. Когда им нужно, они требуют свободы слова, а если им что-то не нравится, где ваша толерантность? И когда ты видишь вот эту вот манипуляцию ради манипуляции, то есть ты понимаешь, да, то есть как бы, когда нарушается конституция наша, права на информацию нарушается. У нас нарушается сегодня права конституционные наши на конституцию. Я пропоную сделать паузу для публичности, чтобы мы продолжили. Пауза для публичности. Стимаюся, при котором континуем емиссионе, спонем к ин платоу лампе домну Сергей Тома, который есть председателем партиду Ливамилор Мунчи, им партид новую, аппарат Казвана Лизеля. Дом Сергей, господин Тома, мы говорили в первой части, значит, о проблемах, о провалах нынешней власти. Давайте попытаемся здесь, значит, подумать о том, что критика и кто виноват уже, значит, понятно. Виноваты, наверное, мы все. Ну, потому даже, что допустили это. И даже оппозиция современная, мощная оппозиция, которая сидит у нас в парламенте, если они допустили, что ПАС выиграла с большим этим разрывом 63 мандата, они имеют своего президента, имеют премьер-министра, имеют правительство, имеют парламентское большинство, пытаются иметь свою прокуратуру, аудиовизуал, как мы видим, и так далее. То есть это полная доминация политической жизни. И мы с вами говорили о том, что они не очень внятно управляют этой страной, потому что деградация идет. И инфляция, и проблемы экономические, и перспективы не очень понятные. Поэтому что мы будем делать? То есть вы, как политическая партия, которые, я так понял, что участвовали в выборах 21 года. Вот. Набрали мало, да? Угу. Набрали. Почему набрали? Есть у вас анализ? Я скажу вам, мы набрали достаточно неплохо для того бюджета, который был у нас 0 лей. Угу.
мы сделали просто заявку, что мы есть. И второе, что нам надо было, это опыт общения с ЦИКом. Это все-таки командная работа, которая она складывается не за один год. У нас нет того духа корыстного, скажем так, лишь бы получить, лишь бы дойти за чем-то, да, то есть мы хотели вообще немножко, я вам скажу так, была идея, которая была исполнена в одной стране, да, то есть как бы сделать, дискредитировать выборы, которые были, слоганом «Мы тоже идем воровать». То есть это было такое. Ну, потом большинство сказало, нет, нас мешают с этим, с этим. Ну, почему? Если вся страна говорит, тот с фуры, алла фуры, офурат, жела фуры. То есть у нас вся страна говорит об одном, что власти бегут к кормушке. И никто не верит в людей, которые хотят действительно поменять что-то. Не потому что сегодня, ну, вот есть такое понятие, когда после 40 лет ты хочешь что-то сделать. Ты хочешь оставить после себя. Но избирателя можно понять, и он в определенной апатии, долгое время ему обещают светлое будущее и так далее, но никак не удается. У нас все обещают светлое будущее. И причем, если чем больше, как пишут в книгах, обманешь своего электората любимого, тем больше голосов за тебя будет. То есть люди у нас еще не привыкли думать, кто же, что. А бывают же честные политики, бывают? Есть такие, но они держатся недолго. Ваша партия есть честных политиков? Но у нас молодые политики, скажем так, которые не были замешаны, никогда ни в чем не работали. То есть у нас вы считаете, что это сработает? Я думаю, на следующих выборах сработает на ура, потому что люди устали от тех же самых лиц. Вы не думаете, что здесь вы ошибаетесь? Нет. Я больше чем уверен, потому что я вижу, езжу по районам, я вижу, как кипит народ. Если раньше там... А народ этот, который кипит сейчас, он за кого голосовал? Ну, скажем так, когда разбирал я, сколько же все-таки из населения ПАС получил голосов. Ну, высчитал из тех голосов, которые получены из населения, 23% населения. То есть в связи с тем, что много партий не прошло и разбавляется, увеличивается деление между ними. Каким-то образом они получили большинство. Нет, ну, я вам скажу уже как политолог, как человек, который немножко с точки зрения науки занимается этим вопросом. Не всегда новое – это обязательно качественное. Вы со мной согласны на уровне логики? Я с вами соглашусь в этом, но знаете, как я называю это? Вот есть бочка меда, и возьмем ложку дегтя. Да. Все, мы бросили туда, мы испортили бочку меда. То же самое с парламентом. Я вообще ратую за процесс люстрации политического класса. Потому что если в парламент придет еще 20 человек честных, они сломаются. Если кто-то мне сейчас хочет сказать, что сегодня не идет, сегодня конверты не делятся в парламенте. В условиях демократии кто имеет право делать люстрацию? Вы знаете, вот я, Михалков, только народ. Вот знаете, то есть как улица. Орвел сказал. Они не поумнеют, пока не взбунтуются, но они не взбунтуются, пока не поумнеют. Есть одна партия, которая была создана на улице. Вы знаете эту партию? Какую? Платформа, да. Это не совсем улица, это протестные голоса. То есть это нет, не но улица. Я говорю, реально, есть, это надо понимать, что она это была создана. Это были протестные голоса, она правильно была создана для кого-то. Да. Ну, не знаю. Но, во всяком случае, я этот процесс наблюдал, и эта партия не попала в парламент. То есть попадают в парламент немножко другие. Вы над этими процессами, как политик, тоже должны подумать не просто с точки зрения простого народа, нет, что вот народ сейчас проголосует новых. Знаете, а может быть, что народ в этот раз одумается. Зачем мне новые? А почему не вернуться к старым, которые дали какой-то результат? Потому что в той же самой Англии, которую вы упомянули хорошо, англичане возвращаются к старым политикам. Кому? Я был в британском парламенте, я видел, за кого они голосуют. За молодежь они не голосуют там. Ну, понятно, политика – это взрослый человек, осознанный, у которого и уже гормоны. И почему они должны, человек, простой народ, наш молдаванин? Да? Нет, мы видим в новую формацию. Он более наивный и проголосует, нет, за новых только? Нет, не так. Там же тоже проголосовали за Тори сейчас, да, они выиграли большинство в парламенте. Хотя даже либеристы голосовали за Тори, потому что там была борьба такая. Пиар-компания была построена на том, что мы выходим из Евросоюза или нет. То есть на этом была построена компания, да, Тори.
Поэтому там сравнивать тот рынок политический и те мозги я бы не стал бы. Но, опять-таки, у нас там 300 тысяч мозгов. Но образец есть. И я хочу сказать по поводу платформы «Да». Есть такое правило. Нет, ну лучше давайте о вашем. Нет, я скажу по поводу «Детей революции поедает сама революция». Это да. Все, то есть это было ясно, что они не пройдут. То есть тут как почему было ясно? Да потому что это правило, которое сработало уже не один раз. И не в одной точке мира. Те, кто делают революцию романтики, а пользуются прагматикой. Вы слишком категоричны, господин Тума. Хорошо, давайте говорить о вашей партии. И что дальше? Как вы придете к власти? Я бы хотел бы дополнить немножко по поводу того, что в каком состоянии находится страна, да, социально-экономическая, и да. Что, какие я вижу решения. То есть отправлять, вот сегодня надо обязательно переделать газовый контракт. У нас есть эта возможность, нас там ждут, если мы захотим, нам не откажут, но это не должен быть уровень спыну. То есть это даже лучше, это чтобы... Совет президента это, республики. Да, это даже не Гаврилица. Угу. То есть я понимаю амбиции, я понимаю тех людей, которые там на Западе стоят за ней, которые помогали ей прийти к власти. Но у нас народ. Если вот я там высчитывал какие-то суммы, сколько, ну, мы теряем 1,5–2 миллиарда. Вот при новой цене мы уже теряем, я считал тогда на 650-700 долларов тысячу кубометров, мы там в год потеряем там под миллиард. Если сегодня цена, которая на бирже, уже 1900, да, и в августе у нас придет «Газпром» Чебан и скажет, ребята, 38 лей газ будет стоить. То есть сегодня нужно думать, и это даже не Гаврилица должна ехать, не хочу ничего сказать о Наталье плохого, она сама говорит за себя, когда она высказывается по росту инфляции, обвинив в этом народ. Да как ты можешь народ обвинить? Ты думаешь, что будет инфляция, поэтому она растет. А если я думаю, что вы завтра должны отсюда нахрен уйти, извините за выражение, то вы что, уйдете? Вот весь народ уже думает, чтобы вы ушли, почему вы не уходите? Вот у меня вот Наталья Гаврилица вопрос. По поводу того, что то есть, должна ехать Майя Санду. С ней будет разговор и поговорить, да, то есть есть какие-то моменты, когда ты хочешь экономику развивать, ты идешь на политические уступки. Какие-то должны быть. Да, это либо ты делаешь нищей страной, и она тебя снесет, либо ты поедешь к Путину. То есть тут два варианта. Знаете, как говорят, цена на газ – это цена за нашу независимость. У меня, алло, независимо от чего? От бизнеса, от денег, от счастливых людей или от людей, которые уедут на заработки. Да. То есть вот эта вся ситуация, у нее два варианта. Либо ее снесет народ, первый, либо она едет к Путину. И если они думают, что они удержатся, вряд ли. То есть я вижу кипение вот это, которое идет, бурление. И в один момент мама Олега Носорупит до Фербера уже. То есть вот такое я хотел бы вот по поводу газа. Потом дальше, по поводу электричества. Я хочу тоже заметить, что молдавская ГРЭС нам дала, как всегда, хорошую низкую цену, даже как в прошлом году, 59,90 за мегаватт. Плюс Андрей Испыну сделал контракт с Украиной по 100 долларов. Ну, хотя цена там 77, не понимаю, каким образом он купил по 100 долларов, но, видать, деньги очень нужны кому-то. Не хочу сейчас конкретно кого-то обвинять, но во всем можно найти экономический след. Там дальше. Покупает с Украины по 100 долларов. Хорошо. То есть у нас средняя цена мегаватта в смешанном закупке с двух компаний получается 65-40 центов. Если мы берем, увеличиваем, умножаем на курс доллара, то у нас получается 1,23. Каким образом с одного 23 банов себестоимости, у нас цена финальному 2,67, а на севере 3 с копейками. Вот это вот объяснение, которое я тоже требую от правительства, каким образом они нарушили наши конституционные права и позволили зарабатывать трейдерской компании больше 10%. У нас прописано это в конкретном законодательстве. Ты не можешь на энергоресурсы ставить больше, чем 10% от закупочной цены. То есть, если 65, значит 6,5, грубо говоря, то есть ты должен получать. То есть, если... Вот это вот я хотел бы сказать, в чем у нас проблема. Третья проблема, я уже ее сказал, у нас никто не разбирается с импортной инфляцией, почему у нас цены растут на полках.
То есть у нас необоснованный рост цен, и это позволительно для того, чтобы народ нищал и уезжал. То есть программа по депортацию праздновали недавно, неделю назад, да, там 75 лет депортации, 39 тысяч человек. А за 30 лет, а вернее с 2014 года, миллион молдаван вы не депортировали в рабство? Вы же, ваша власть. С 2009 года, я хочу подметить, проевропейские силы сидят у власти. Дадон там на него повесили всю власть 30 лет, дав ему паралить один год. То есть план Запада сработал очень хорошо. Что опять виноваты социалисты, прорусские и все такое. Я их не защищаю. Я их ругаю очень сильно. Но нужно быть объективным. С 2009 года у нас проевропейские партии, у нас партнеры по развитию, а нам все хуже и хуже. План по деиндустриализации идет по Бжижинскому, и, к сожалению, мы попали в него. У нас не будет предприятий, у нас будет только рабочая сила, колыбельная, родил, вырос образование так себе, чтобы ты не был умный, и езжай к нам на заработки. Все, что сделали со страной за последние, скажем так, 12 лет. Ну хорошо, кто виноват, понятно. Я имею в виду, что дальше. То есть, что мы будем делать? Что вы будете делать как партия? Вы в выборах участвовали, получили малый результат. Анализ вы провели, как я думаю, как я понимаю, довольно глубокий. Как я понял, по специальности вы медик, с одной стороны, с другой стороны, еще специалист по информационным технологиям. Да? Но, наверное, в команде есть хорошие экономисты. Я вижу, что вы есть владеете этой проблематикой. Есть отличные экономисты есть, которые знают, что такое государственное управление, в том числе и магистры управления государством у нас есть, которых вы тоже видели. Скажу вам так, у нас есть и по туризму люди, у нас есть во всех отраслях и в медицине достаточно успешные, перспективные люди. То есть сейчас, если разговаривать так, не смогу, но рост партии нашей молодой. То есть я сказал всем, до того, как мы придем куда-то, пройдет 5 лет. Почему? Потому что так нужно формироваться. Во-первых, мы только в прошлом году сформировали теневой кабинет министров. Для чего? Для того, чтобы в наших... Есть теневое правительство, да? Да, у нас есть теневое правительство, мы изучаем каждый шаг всех, поэтому критику или похвалы мы всегда можем сказать. Или, грубо говоря, сегодня они у власти, завтра приходим мы, что мы делаем дальше? Мы должны знать все, что они сделали, что аннулировать, а что увеличить. То есть эти все вещи мы должны делать. И хорошо, я обычно... Я закончу мысль просто. И вот все, что мы делаем, и хочу обратиться и к телезрителям сейчас, кто... Мы собираем команду для управления этой страной. Нам нужны во всех районах люди. Нам нужно 2500 человек всего. 650 из которых у нас уже есть во всех районах. Это консильеры, это управление примариями и так далее. То есть нам нужна, мы собираем команду, и нам нужны специалисты во всех отраслях, везде. Так что, если что, обращайтесь. Мы с радостью вас возьмем в команду и будем выстраивать уже то, что вы увидите. Это будет совершенно другое государство с честными социальными правилами. То, что необходимо для нашей страны. Хорошо. То есть вы собираете этот кадровый потенциал, вы понимаете, что без кадров очень сложно управлять страной. Но ведь были случаи, когда партии маленькие, которые не имеют очень большое количество специалистов, вдруг не просто попали во власть, но они имеют еще парламентское большинство. Сейчас, с учетом того, что передача завершается, идет к концу, я хотел вас спросить. Вы объявили себя левоцентристской партией, социал-демократического направления, я так понимаю, и так далее, и так далее. Вот какой проект интересный по отраслям, например, да, вы считаете вот первостепенным? Вот что завтра придете к власти и какие 2-3 проблемы, которые вы считаете, что срочно в первую очередь нужно решать для того, чтобы вытянуть эту страну из этой большой ямы? Я вам скажу, первое, у нас паровоз всего, да, у нас все промышленность уничтожена, заводы, фабрики уничтожены, у нас ничего не работает, кроме сельского хозяйства. То есть у нас есть план секторальной экономики по хозяйствам, как их вырастить, не из этих маленьких лидеров, у которых 200-300 гектар, а создание кооперативов.
по местам, которые будут увеличивать свою мощь за счет чего? За счет общего использования техники, скажем так. Потому что держать всем трактор дорого, брать в аренду дорого. А содержать совместно это лучше. То есть у нас есть проект кооперативного образования, который мы можем все-таки защитить тех самых фермеров от банкротства и от потери земли, которая у них сегодня есть. Потом дальше. Ну, ирригация, понятно, у нас самая большая проблема с ирригацией. То есть та советская уже уничтожена, трубы разворованы, ирригации нету. Нужно создавать это. Государственную программу совместно. Вот я веду переговоры с китайской компанией, одной большой, очень большой, и израильской компанией, которая готова рассматривать проект национального значения. Потом дальше. У нас три вещи самые главные. Да, то есть у нас там могла быть доктрина какая угодно, но ближайшие перспективы пяти лет – это у нас три вещи. Это еда, вода и энергия. То есть вот эти три вещи, на которые мы должны сконцентрироваться. Когда я писал о том, что будет голод и будет у нас засуха 4 месяца назад, надо мной немножко смеялись. Я писал тогда, когда об этом никто не говорил. Почему? Потому что если в Индии засуха, и у нас засуха будет, ребят. Значит, у нас будет, значит, мы должны были стратегические запасы и зерна, и пшеницы, и все такое. А у нас манипуляция происходит. Запретили вывоз пшеницы, цена тут же упала, определенные спекулянты скупили всю пшеницу, свезли себе, и потом договорились с властью, отпускаем, теперь продаем пшеницу, потому что им надо новый урожай. А нового урожая нет. Мы не соберем даже 30%. Я писал об этом 4-5 месяцев назад. Потому что есть такое правило, хочешь увидеть, будет ли у тебя урожай или нет, копай яму 2 метра и посмотри, влага с влагой сошлась или нет. У нас мало кто умеет делать. У нас ужас сейчас происходит, который вместо того, чтобы содержать аграрный университет, это столб наш. Его трогать нельзя. На него нужно молиться. Его закрывают. Хотят закрыть. Я думаю, что это будет последнее, что они сделают. Если ПАС не поймет это сегодня, да, то есть как бы я хочу вернуться к тому, что делала госпожа Майя Санду, будучи министром образования. Она закрывала школы, садики, они все делали, либералы делали все. То, что они сегодня ПАС, это не говорит, что они не либералы. Они такие же либералы. И борьба с либералами идет во всем мире, и они проиграют. И я надеюсь на это, потому что все, что делают либералы, это ужас. Это издевательство над народом. Либералы, но не партия, а либералы как доктрина. Как доктрина, да, вообще. То есть это мировая мафия. Да? То есть они соединились, либерал с демократами, вроде конкурируют, но на самом деле привели самый жестокий капитализм. То есть хочешь, не хочешь, так и есть. Почему, скажем так, поддержка со стороны королевы в Британии идет очень сильно либеристов? Потому что она понимает, что если сейчас дадут съесть либеристов, капитализм развалит, уничтожит эту страну. И королевская семья очень сильно помогает партии либеристов. Никогда не помогала левым, вдруг начала помогать. Она помогала всегда. Да? Королевская семья, да, всегда. Всегда. Нет, я знаю, что они были постоянно вопреки. Они же были той партией простого народа, которая выступала против королевской власти, против за республиканский строй. Выступать не говорит, что сносить. Потому что это разные вещи. То есть можно переходить грань, можно говорить и не делать. Да? То есть как многие политики у нас говорят, заявляют, что я на левом фланге, я такой, я сякой, а по сути голосуют за все либеральные законы. Кто, возможно, ваши союзники, например, в следующем парламенте? И вообще перед парламентскими выборами вы думаете о том, что надо собрать какие-то блоки, собрать силу? Не так просто бороться против капитализма, как нет, понятно, это понятно. Дело в другом. Деградация капитализма тоже есть, ее никто не отменял. И наши кофейщики, которые имеют свою будку, они считают себя капиталистами, а потом, когда понимают, что капиталист – это не будка с кофе. То есть ты рабочий, ты обслуживаешь свой маленький бизнес. Поэтому партии не запятнаны, в первую очередь, в прошлом. А есть такие? Лидеры. Есть, да. Есть. Кто такие? Назови. Я могу назвать, с кем мы хорошо общаемся. Это Миша Гарбас, патриот. Есть еще несколько партий, я не знаю, могу ли я их назвать или нет. Не хочу сейчас называть, но на следующей передаче я спрошу у них. Я не думаю, что для кого-то секрет, что мы общаемся с Мишей Гарбасом. То есть у нас как бы видение в принципе одинаковое. Я вообще хочу предложить сейчас, я объявил сбор широкой коалиции, но, понятно, не хочется, чтобы там были одиозные фигуры, которые могут нас тащить вниз. Да? То есть как бы, когда я выступаю против Майя Санду, значит, я за Дадона.
Но у людей вот это вот пришивает вот эти вот... Нет, ну это делает, это эпоха маккартизма, которая была в Америке, да? То есть нам эпоху маккартизма сегодня, охота на ведьм, пустили сегодня сюда. То есть они производят те же самые манипуляции с народом. То есть вначале сделали его более глупым, а потом манипулируют. Нет, но мы делаем такие передачи, вот нынешняя даже сегодняшняя передача о том, чтобы поднять политическую культуру, чтобы на вас посмотрели как на человека, с одной стороны, свежего, но и человека, который понимает и вещи, которые говорит о социал-демократии не просто с бумажки, но вы понимаете суть этого всего и так далее. Это очень важно. И когда вы объявляете, что вы являетесь партией трудящихся, народу тоже должно быть понятно, малому бизнесу, он там, вы его будете защищать, или вы будете на него смотреть, я знаю, там, как пролетариат. Вы знаете, даже человек, любой человек, который получает зарплату от своего труда личного, он работает сам на себя, то есть он трудящийся и работает. Малый и средний бизнес? Это все то же самое, это трудящийся. Даже банкир, директор банка, он тоже трудящийся, он получает зарплату за свой труд. То есть люди путают. То есть банкиров вы все равно будете защищать? Я бы сегодня бы их обложил бы налогами, потому что в моменты кризиса жизнь показывает, что банкиры всегда сверхприбыли получают, несмотря на то, что они еще прячут часть прибыли. И я бы их сегодня бы уже обложил. Я бы хотел бы затронуть тему сегодня с Примакаса, которая, извините меня, Армашу, но его надо, его, по-моему, да, Андрей Даника облил молоком. Армашу, да? Да. Вот. Ну, по-моему, вот я возьму ведро и буду собирать, вот стоять возле банка и собирать деньги на ведро молока, чтобы его очередной раз... А в чем его вина сейчас? Ну, опять ставка рефинансирования опять выросла на 3%. Нет, ну это общая. Это не общая, а при чем здесь? Зачем? Я понимаю, что все банковская система Европы то же самое проводят. Курс. А вы смотрите, насколько и какая. В Румынии, предположим, ставка рефинансирования 3,5% всего. А у нас 18,5. Я не защищаю их, просто потом говорю. Дальше. Угу. Нас таким образом нам останавливают экономический рост. Вот сейчас Примакаса, вот я знаю ребят, у меня есть молодые ребята, которые тоже в партии, он говорит, нам подняли на 60%. Я просто призываю в нашей передаче, чтобы мы обошлись без, как говорится, ведра молока. Нет, ну я говорю образно, что он ждет еще одного ведра молока. Против губернатора. Хотя бы показать, обратить внимание, потому что если сегодня там организуются протесты у правительства в связи с тем, что поднялась ставка, процентная ставка в банке, не надо идти к госпоже Гаврилице. Она не виновата. Нужно идти в национальный банк, вернее, антинациональный банк. Угу. Потому что они интересы совершенно других людей. То есть в момент кризиса они что делают? Да, сократится немножко прибыль. Они, чтобы сохранить у банкиров прибыль, ведь все банкиры от этого получают удовольствие. Они говорят, ну это же национальный банк сделал. Нет, это сговор банкиров по ограблению населения. Потому что сейчас пойдут кризис, многие квартиры они получат в полцены, в треть и так далее. А что делать людям? У нас 40 тысяч кредиторов сегодня, которые имеют квартиры. Это не Примакаса. Примакаса там 8100 или 8300 человек получили. Потому что там есть там три Примакаса. Да. Вон и Примакаса Дой. И если ты рассматриваешь вот эту модель, как ты можешь взять молодого специалиста, не подняв ему зарплату, поднять? Ну, Гаврилица должна была бы уже стоять у Армаши и говорить, дом на Армашу, сделайте что-нибудь. Потому что там есть еще и комиссион банковский, 3%, который берет банк. Нет, ну, надо сказать, что госпожа премьер-министр, она и обвинила Национальный банк, что за инфляцию они отвечают. Я не вижу протеста у Национального банка партии ПАС. Да. Это было бы красиво. Но это было бы красиво, это бы показалось, что мы боремся. Нет, госпожа говорит, вот вы просто подумайте, что 278 миллионов, 8 тысяч специалистов должны будут сейчас заплатить каждый год больше денег на процентной ставке. И я против этого. Если у тебя инфляция растет, ты поднимая процентную ставку, я понимаю, ради чего это делается. Чтобы разбавить долларовую инфляцию финансовую, которую за 2 года напечатали на 40%. Да, их напечатали. То есть надо им повышать налоги. 2020-2021 год. Для чего идет система энергоносителей, поднимается в цене? Она же не обоснована. Ведь газ Германия как получала по 220, так и получает. Ведь Германия с Румынией как получала по 170, так и получает. Ведь нефть упала в цене на уровне 2015 года. О какой цене вы вообще инфляции и росте говорите? Это глобальное просто разбавление тех денег. В чем проблема?
Когда запускается станок в ЕС и в Америке, да, в ЕС там 22% напечатали за 2 года из всех денег, денежной массы, а в Америке 40%, 41% почти. И если ты это разбавляешь на 41%, то у тебя, соответственно, растет цена, и тебе нужно разбавить твою инфляцию. И вот она, денежная инфляция Америки, которая отражается на нас всех. А мы здесь не защищенные никак. И чтобы все банкиры, все нацбанки, подлежащие ФРС, да, кроме арабских стран, они начинают разбавлять этот доллар. Вопрос в том, если наши правители и вообще политические партии, которые получают власть, умеют вести какую-то суверенную политику, или они просто так слепо подчиняются указкам советникам из каких-то центров. Хорошо. Спасибо большое за участие в передаче. Я вас приглашаю и другой раз. Мне кажется, что в первую очередь наши телезрители с вами познакомились как лидером партии и будут знать, что у вас есть команда, что у вас есть хорошие специалисты. Стимаси пресс-секретар, я вряжу вам совет пенту партии на частые эмиссионы пентру аудиенция. În platoul am avut pe domnul Serghei Toma, care este președintele Partidului Oamenilor Muncii, un partid proaspăt, apărut câțiva ani în zile în urmă. Da, 2 ani în urmă, a apărut în anul 2020, așa să 19. Zic. 19. A participat în campania electorală parlamentară. Este un partid care e în formare, dar important este că analizele care face acest partid și proiectele de dezvoltare a țării, deci ele sunt într-un fel sau într-altul conștientizate, este o echipă în formare și eu vreau să le doresc succes. Îi așteptăm și altă dată în emisiune. Mulțumesc mult și aștept invitația următoare că avem. Când dumneavoastră aveți niște proiecte interesante și considerați că trebuie să vorbiți în fața telespectatorului, noi suntem televiziunea care acordăm spațiu de eter partidelor politice. Așa cum facem mai multe țări democratice în Occident, facem acest lucru, măcar într-o televiziune privată, cum există canalul nostru TVC21. Succes, dumneavoastră! Mulțumesc mult! La revedere! La revedere!